Цей фільм він показує події, які відбулися на Майдані рік тому, а також плавно переходить у події і у події війни, яка досі триває в Україні. Для того щоб зрозуміти повноту фільму, напевно потрібно ближче познайомитися з людьми, які творили цей фільм. Тому зараз ми спробуємо встановити скайп-зв'язок. На жаль, немає не було змоги, аби продюсери цього фільму приїхали сюди до нас у Лондон. У майбутньому у нас є така ідея провести їх сюди. Але на даний момент ми просто встановимо з ними скайп зв'язок і послухаємо декілька слів, чому саме такі кадри були використані, чому саме така назва, і як взагалі був процес створення цього фільму. З нами на зв'язку буде Денис Воронцов, один з засновників і один з головних продюсерів громадського руху «Вавилон-13». Денис, віта... Доброго вечора, Денисе, вітаємо вас у громадах українців, а також гостей, які завітали до нас у Український дім. Вітаємо. Добрий вечір. Денисов, мабуть, найперше запитання, яке у нас виникає, чому така назва? Чому синіше не зброя? Ребята были схвачены сотрудниками ФСБ и местной самообороны и удерживались незаконно в подвале на протяжении шести дней. В это время, все эти шесть дней, мы очень активно искали ребят, связанных с этими коллегами в Крыму, с органами внутренних дел, СБУ. И в конце концов мы ребят вытащили из плена. Но там была очень примечательная история, связанная со Славой Белонским. Ребята, дело в том, что ребята поддавались пыткам все эти шесть дней, и у обоих были поломаны ребра, к примеру. И во время одной из пыток человек в камуфляже и маске представил свое оружие к голове Славы Белонского. И он произнес очень значительную фразу. Он сказал, что твоя камера сильнее, чем мое оружие. Но э, в названии может быть несколько смыслов. Э -э, один из ключевых э, сильнейший мир это внутренняя сила э, краса украинского народа. Народа, который, объединившись, может э, повернуть вспять время и процессы. Фильм «Сильнейшая сброя» — это это память украинского народа. Это своеобразная терапия, направленная на память украинцев. На этих кадрах многие зрители могут узнать себя, либо представить себя на месте тех украинцев, которые активно участвовали в процессах во время Майдана и на востоке Украины. И в каком-то смысле это толчок к осознанию того факта, что... Мы все, так или иначе, должны и э, приняли уже фактически на себя огромную социальную ответственность. Ответственность за будущее э, людей, которые нас окружают, Ответственность за территорию, на которой мы живем. Я даже не знаю, что мне сказать. Мы не так много говорим о России, э, И, в принципе, э, э, наш хочется говорит само за себя. Данес, и... мы... Ми знаємо, що ви зараз працюєте також і на сході України, і знімаєте кадри. Розкажіть, будь ласка, декілька слів про, про те, чим зараз займаються ваші журналісти, ваші продюсери і режисери там на сході. А, ну насправді ми зупиняли ну, роботу над проєктом. І більше того, я можу сказати, що ми розвиваємося дуже плідно. Параллельно с, с нашей работой в формате Reddog, это фильмы, которые время от времени появляются на нашем YouTube-канале, целые серии документальных фильмов. Мы очень активно работаем на Востоке, и, и наши группы довольно часто ездят на Восток, в различные города. Само собой это города, которые недавно были оккупированы, сейчас освобождены, то есть на территорию. Не под на Украине мы, к сожалению, мы не можем туда попасть, хотя очень хотим. Фильмы, могу сказать, их будет до начала весны, я думаю, мы закончим работу еще над четырьмя полнометражными фильмами, раскрывающими различные аспекты событий, которые происходят в Украине на протяжении последнего года. Темы и названия разные. Первым мы презентуем фильм Дмитрия Стародумова Аэропорт. Это история защиты донецкого аэропорта. Есть планируются фильмы о батальоне Донбасс. Услышать Донбасс. Это название фильма о, о жителях восточных территорий. Также была планируется э, работа над фильмом Славы то это история формирования самообороны на, на Майдане, начиная с 30 ноября прошлого года, когда молодые люди стали оборачивать э, журналами с почвы свои конечности, э, одевать каски, э, намереваясь защитить мирно протестующих людей. Это фильм о тех людях, э, которые были в составе первой сотни и фактически заложили основания для самообороны Майдана. Возможно, многие из вас знают, что первая сотня, они базировались на баррикаде на улице Институтской, удерживали эту баррикаду, и они были единственной баррикадой, которая не рухнула под натиском подразделения «Беркут» в ночь с 10 на 11 декабря прошлого года. Сейчас многие из тех ребят воюют на Востоке. Вот такие у нас планы, и ну, на самом деле, людей очень много, и мы по мере сил их реализуем. Благодарны за ваш интерес к нашему творчеству. Я рад видеть людей в этом зале и надеюсь, что фильм вам понравится. Вы сможете погрузиться в ту атмосферу, которая окружала всех нас на протяжении всего года. Я, я надеюсь, этот фильм позволит вам испытать самую разнообразную палитру чувств и эмоций. Желаю хорошего просмотра. Денису, честно спасибо вам. Желаем успеха всей команде «Вавилон-13». Спасибо за все, что вы делаете. Бережите папе. Ви справді робите дуже багато, і на, на, на в у деяких випадках це ваша камера є насправді сильніша, ніж зброя. Успіху вам і чекаємо з нетерпінням у Лондоні. Чекаємо на ваші нові фільми. І думаємо, ми обов'язково підтвердимо, будемо продовжувати нашу співпрацю. Всього вам доброго. Дуже дякую. Я хотів ще раз, в очередной раз сказати: опомнитесь опомнитесь и прекратите эти бесчинства. Будете за это нести ответственность. Уже сейчас конец ясен. Никогда народ Украины не согласится с вами вместе жить в такой стране. Поэтому я хочу сказать, уйдите и не допускайте еще большего беззакония и горя украинскому народу. И одновременно хочу обратиться ко всему народу Украины. Первое. Наші ж українські хлопці, яких ми любимо, яким ми чай даємо, якщо що, ми обурені, ми будемо боротися і стояти тут до кінця. І сьогодні, і завтра, і поки нас не почують президента. Геть, після того, що сталося цієї ночі, питання Європи вже відпало. Насправді І мені здається, навіть ті мої жіночки в під'їзді, які розказували, що ні, в Советському Союзі лучше всього, вони теж повинні вийти, тому що цієї ночі були їхні понуки. Нам в Європу по дорозі. Насе в